Невесту ищу себе. Хочу найти себе красавицу невесту, да так, чтобы на всю жизнь, чтобы как яркое солнышко освещало мою. А, точно. И здесь не так. И тут не это. Красавицу бы хочу носить. Ох, замучился я бедный. Здравствуй, мил человек. Жену себе ищу. Подскажи, пожалуйста, где же мне найти красавицу? Красавицу, говоришь? Знаю одну. Скажи, скажи мне. Чач зовут шелковые косы. Ты ж чач шелковые косы. Ирко чач шелковые косы. Ну, а где же она живет-то? Живет она за рекой. За рекой, за горами. Шелковые косы расчесывает. Глаза, как ягоды. Ее лицо, как луна, светится. И расчесывается жениха, поджидает. Торопись. Вот такая ты мне нужна, возьму своего коня быстро. Кабана и поменяй. Чач, понравилась ты мне, хочу жены тебя взять. Отдохни, мой конь, попей водицы у реки. Только чай, давай отдохнем на дорожку. Ну что, пора, пусть дорожку собирают. Стой! Гребень забыла! Гребень забыла? Какой такой гребень? Зачем он тебе нужен? Вот тот! Вот тот я тебе лучше подарю! А мне тот нужен! Кузнец ковал, дорогой! Я тебе золотой куплю! Мне тот нужен! О, ну что? Чтобы волосы свои расчесывать! Вернемся. Ладно, так и быть. Держись тебя крепче. Но! Шпильки забыла. Какие такие шпильки? Зачем они тебе нужны? Потому что они только для моих волос подходят. Только они. Да забудь ты про них, я тебе новые куплю, золотые. Для моих волос подходят только те шпильки. Мне нужны те. Поехали. Ох, горе мне, шпильки. Конь мой бедный, уставший. Ну что ж мне остается делать? Конечно, вернемся. Ну-ка. Оттого. И... Что ты взяла, красавица моя? Да. Ну, поехали. Стой! Венту оставила. Кого? Того? Венту.
ленту, да нужна она тебе! Нужна! Нужна? Что же мне остается делать? Она только для моих волос, мне срочно нужна эта лента! Да я тебе сотню таких... А мне нужна лента! Ох, горе мне, садись скорее, поехали! Но! Но, мой любимый конь, вперед! И... Стой! Куда ты? Не нужна мне такая жена, которая ценит свою красоту больше, чем подарки мужа! Плач красной девицы чаще. А все, кто слышит этот плач, молодые люди откликаются, и она опутывает их своими шелковыми волосами. И больше их никто не видит. А где аплодисменты? На поклонщик выходит. Выходит на поклонщик. Кто не участвовал? Услышал им, пожалуйста. Мы развернем свои